Баюшки-баю, баюшки-баю, ничего нет лучше смерти в бою. Очень грустно наблюдать за тем, что стало с Семеном Слепаковым. Перебрался в Израиль и с синдромом вседозволенности то и дело отпускает шуточки в адрес своей страны. К слову, популярность, миллионы, слава пришли в России. Его карьера началась на сцене КВН в качестве капитана сборной Пятигорска. Позже шоумен нашел свое место на телеканале ТНТ. Стал выпускать песни и петь в дуэтах. Веселится вся великая страна. Мы за наших футболистов дружно водку пьем до дна. Вы теперь для нас герои, вам поклоны бьет народ. Если кто-то рот раскроет, разорвем мы этот рот. Вообще, когда надо, Слепаков вполне себе патриот. Он спродюсировал несколько популярных русских сериалов. Кажется, покинув родину, экс-резидент Comedy Club настолько озлобился, что потерял человечность. В своей новой авторской песне он опустился до такого, что стал глумиться над чувствами российских матерей, потерявших сыновей на Украине. Получается, что гибель военнослужащих для Слепакова – повод для юмора. А теперь героем воротился обратно, целых 9 месяцев страну защищал. Скоро мы ему установим оградку, и красивый памятник мэр обещал. Назвать мужчиной Семена Слепакова после этих слов язык не повернется. Шуточки на могилах – самое безнравственное, что может быть. Это лицо интеллигенции, которое, оказывается, всегда свысока смотрело на простого русского человека. В Госдуме призвали лишить его недвижимости и бизнеса. Впрочем, в комментариях комика просят не возвращаться в Россию. Отмыться от такого вряд ли уже получится.